Вот это да! Что это такое большое интересное? А? Ух ты! Это же арбуз! Он такой сладкий, такой вкусный! Ничего себе, какой большой! С меня даже больше! Вот это да! Мама! Мама! Что, Катюшка, что случилось? Иди скорее сюда! Мамочка, а у нас здесь такой большой арбуз! Такой огромный, красивый, красный и сочный! Да, Катюшка, он очень вкусный. А хочешь, мы для тебя тоже сделаем вкусный арбуз? Да-да, конечно, очень хочу! Катюшка, мы сейчас возьмем пластилинчик Play-Doh и сделаем тебе очень вкусный сочный арбузик, хорошо? Да-да, конечно, конечно! А из каких цветов у нас состоит арбуз? Внутри красный, это если он очень-очень вкусный, а сверху у него корочка зеленая. Вот посмотри, какой у тебя будет очень сочный спелый арбузик. Смотри, какой он будет красный такой. Мы сделаем такую же половинку арбуза, хорошо? Да-да, мамочка, конечно. Теперь нам нужна зеленая корочка. Мы возьмем зеленый пластилин. Посмотри, какой яркий арбузик у нас получается. Но корочка же у арбуза у нас ни одного цвета, так ведь? Она вот посмотри, она идет темная, со светлыми полосочками. То есть нам нужно взять еще светло-зеленый цвет, так ведь? Да, мамулечка, точно. Для этого нам нужно будет несколько светло-зеленых полосочек. Мы сейчас раскатаем колбаску и сделаем наши полосочки. Вот какой у нас арбузик яркий с тобой получился, Катюшка. Ты посмотри, а что еще не хватает в нашем арбузике? Что внутри арбузика маленькое и черненькое? Это же косточки. Какого цвета косточки? Черненького, черненького. Тогда давай мы с тобой еще возьмем черненькие косточки и доделаем наш арбузик. Катюшка, ну ты посмотри, наш арбузик полностью готов. Смотри, он какой получился спелый, вкусный и яркий. Тебе нравится такой арбузик? Да, мамочка, очень нравится. Он, наверное, очень-очень вкусный. Да, наверное, очень спелый, потому что он такой красный, яркий, красивый арбузик у нас получился. Я очень люблю кушать арбузики. Арбуз – это мой самый любимый фрукт. Ребята, а какие фрукты вы больше всего любите? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Мне это очень-очень интересно. Обязательно подписывайтесь на канал Чудо-Апельсин, ставьте лайки. Увидимся с вами в следующем видео. Пока-пока!